У каждого свой талант. Один умеет так тонко делать комплименты, что после них привкус дерьма в сознании. Другой умеет отвечать на все словно робот, стерильно и гладко, как свет в операционной. Так виднее швы. Третий же ловко жонглирует штампами. Не сразу их замечаешь в мигающем калейдоскопе образов, но танго чарующе дышит. Четвертый чтит пыльные каноны и идеальный слог, от которого скука застенчиво скребет мягкой кошачьей лапой а подол платья. Пятый составляет из слов кубик Рубика, в котором цвета никогда не сойдутся. Шестой же обесцвечивает пространство чувств ради обретения свободы линий. А седьмой может молчать и смотреть так, что благодать переливается через край. И предыдущие шестеро в одночасье исчезают.